Здравствуйте! В этом видео мы сегодня поговорим про камины, разберем их типы и как они подразделяются. В основном встречается несколько типов каминов. Это биокамины, которые используют биотопливо с живым пламенем, 2D камины или электрокамины, которые используют электричество, и комбинированные камины, это 3D камины, которые используют воду плюс электричество. Каждый из них отдельно мы разберем чуть позже. Итак, начнем наш обзор. Электрический камин, или как его еще называют, 2D камин, представляет собой комплект галогеновых ламп и отражателя. При включении механизма загораются полохи пламени, которые регулируются с помощью пульта либо встроенной панели, как зависит от скорости пламени, так и его яркости. Во многих моделях присутствует звук, который сопровождается легким потрескиванием, в зависимости точно так же от модели. Визуализация внешнего вида меняется в зависимости от самой модели. Очаги имеют множество опций. Это обогрев, пульт дистанционного управления, таймер для регулировки яркости и внешних потоков пламени. 3D камины или комбинированные электрокамины, которые используют электричество и воду, выполняют функцию увлажнителя воздуха, обладают великолепным внешним видом и оригинальным дизайном, полностью безопасны для использования, ими невозможно обжечься. В отличие от 3D каминов и 2D каминов, которые используют электричество, в биокаминах используется специальное биотопливо. Оно является элементом живого пламени, абсолютно безопасно для окружающих. Встречаются все виды и варианты биокаминов, как напольные, настенные, настольные, а также встраиваемые в стену либо в какую-либо нишу. Очень удобны и просты в использовании. От вас требуется только наличие топлива и зажигалки. Итак, подведем итоги. Сегодня мы рассмотрели несколько видов каминов. Каждый из них обладал своей индивидуальностью и своей изюминкой. Мы подберем для вас камин на любой цвет и кошелек. Всегда ждем вас и рады. Компания Империя Климата.